Всем привет, ребята! И мы начинаем снимать про котенка. Мы будем медлить. Заходим в ютубчик. Я вам сейчас покажу про бездомного котеночка. Сейчас мы ищем это бездомного. Ну, тебе не понять. Сейчас я тут поищу. Так. Плейлист. Так, а мы начинаем. Короче говоря, весь первый сезон из котенка лайки. Жевательная резинка Mentos Pure White поможет поддержать естественную белизну зубов и любой разговор. Выбери свой формат для уверенного общения. Это было число 1 сентября. Вот попадала уже на учебу. В голове никаких мыслей. Вот третье. Я зашла на ютубчик. Посмотрел, и там было видео, короче говоря, на лайки все серии. Кто скажет нет. Я подумал, а что я записать на свой канал? И я стал писать. Включил. Короче говоря, я бездомный кот. История одной жизни. А если тебе тоже жалко бездомных животных, поставь ролику лайк и сделай его репост везде, где есть такая возможность. Давайте вместе делать добро. Меня зовут Васька, или просто кот. Точного имени я не знаю, но так меня называют люди на улице. Дома у меня никогда не было. С детства брожу. Ребят, я хочу вам сказать, что не надо никогда бросать. Короче говоря, я бездомный котенок, 1 серия. Это сборник первых 5 серий нашего сериала. Он достоин вашего просмотра. Также не забудьте, как всегда, найти 2 банана в ролике и нажать на колокольчик, чтобы не пропустить новые серии, которые мы уже для вас снимаем. Короче говоря, я бездомный кот. История одной жизни. А если тебе тоже жалко бездомных животных, поставь ролику лайк и сделай его репост везде, где есть такая возможность. Давайте вместе делать добро. Меня зовут Васька, или просто кот. Точного имени я не знаю, но так меня называют люди на улице. Дома у меня никогда не было. С детства брожу один по улице, пытаясь найти тепло и еду. Когда я был маленький, я пытался найти своих маму и папу. Я подбегал к людям и спрашивал их, не видели ли они моих родителей. За это почти всегда поплачивался своим здоровьем. Меня часто били, сильно били. Но я все равно не терял надежды, и даже больной и побитый продолжал подходить к людям и спрашивать, где моя мама. Однажды надо мной поиздевались и побили сильнее обычного. От боли я потерял сознание. Не знаю, откуда в людях столько жестокости.
Я открыл глаза, с трудом встал на лапки и похромал. Увидел какого-то человека. Он звал меня. Я попытался от него убежать, но совсем не было сил. Человек подошел ко мне. Я попятился назад и приготовился к очередному избиению. Но человек не ударил, а аккуратно поднял на руки и куда-то понес меня. Скоро мы оказались у него дома. Он положил меня на теплую кроватку и куда-то ушел. Вернулся он с каким-то оружием в руке и какой-то тряпочкой. Я попытался встать и убежать, но тут же рухнул от боли обратно. Человек поднес ко мне свое оружие и уколол. Стало очень больно. Я подумал, что умираю. Глаза мои закрылись от боли и обиды. Я потихоньку открыл глаза, осмотрелся, пошевелил лапками. Они болели значительно меньше. Значит, этот человек не хотел сделать мне больно, а наоборот вылечил меня. Потихоньку вскарабкался на него и лизнул. Добрый человек открыл глаза, улыбнулся, погладил меня и куда-то ушел. Вернулся он с какой-то маленькой мисочкой и налил в нее белую жидкость. Ого, это молоко! С самого детства не пил его. Вылокал всю тарелочку. Доброго человека звали Денис. Я услышал, что так называл его друг. Друга, кстати, звали Игорь. Он тоже был очень добрый. Часто кормил меня и играл со мной бумажной мышкой. Оказывается, не все люди такие злые и жестокие. Короче говоря, я бездомный котенок, часть 2. Слышал, что так называл его друг. Друга, кстати, звали Игорь. Он тоже был очень добрый. Часто кормил меня и играл со мной бумажной мышкой. Оказывается, не все люди такие злые и жестокие. Всем спасибо за просмотр, ребятушки. Тушки, кому понравилось. Короче говоря... Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. А мы прощаемся. Пока-пока-пока. Пока-пока. Стой, подожди, не уходи. Не забывай, что новая серия скоро выйдет. Ребята, не забудьте подписаться на канал. Ничего не делать, просто дать. Кто посмотрит серию, вторая серия. Всем пока.